ветеран солдату. Цимбурский Евгений Кузьмич, инвалид Великой Отечественной войны второй группы. В войну был артиллеристом, а потом зенитчиком. Воевал на Втором Украинском фронте, 110-я гвардейская дивизия. Ну, о войне, конечно, сохранились самые тяжелые воспоминания. И я понимаю, как тяжело сейчас нашим бойцам там на войне. Война ⁇ это очень страшно. Я вспоминаю слова, кто говорит, что на войне не страшно, тот ничего не знает о войне. Это правда, это очень страшно. И я желаю нынешним бойцам вернуться к своим родным здоровыми, невредимыми и, конечно, с победой. Счастья и удачи вам, ребята! Повертайтеся живыми!